безжалостное время. Тяжба из сердца и мира здесь подошла к концу. Суд удаляется в суть, в безначальную пустоту всего. Ни на день, ни на год, а на много жизней вперед не приблизится на версту к моему крыльцу. Что сказать о том, как я когда-то сошел с ума, собирая котомку, покидая ваши дома? Мне милее ваших игр были лето, осень, весна, зима. Оставлял вас играть, отправляясь к такой-то мать. Кто рискнет меня осуждать? Я зеваю на вечеринках, уступаю свои места, оставляю вам вашу радость. Себя листая, оставляю боль осенним сухим листам. Мне холодная сталь заменила прыжок с моста, но не в смысле сдохнуть, а в смысле собой стать. Кем я стал? Кем буду? Чего не вернуть назад? Я уже достаточно рассказал. Светлый танец метели, белый как снег вокзал. И не подлый сепарский залп, и не яд, не пуля, не нож, а раскрытое ввысь окно, как раскрытое ввысь глаза. Сапиенти сад, вот вам мои буквы и голоса. Здесь слова о сексе. О любви я буду молчать, это стало бредом, брендом, истерто и испечатано. Лишь замечу, не страх, не боль, не печаль, нечто большее, чем ты себе представляешь здесь и сейчас. Спасибо вам. Я так часто не отправляю письма, что уже почти что их не пишу. Собирай слова, словно жемчуг в бисер, по коробкам складывай звук и шум. Вспоминай на ощупь рассвет и воздух, наблюдай, как ветер и чистый свет. Все равно любой твой восторг и возглас обернется сдавленным, и я тебя не жду, не знаю. 300 битв минуло десяток лет. Я дурной солдат, потерявший знамя, проигравший в созданной им войне. Сам себе судья, побежден и пойман. Так верши победу или беду. Я тебя не знаю, не жду, не помню. Я тебя не помню, не жду. Дорого. Пусть дорога приведет в дома, где тепло и шелк. Если в Бога верил, так нету Бога, а в себя не верил. И хорошо, потому что вера ни к чем не исправит.